перепрыгиваем через костер. Прямо встаем перед костером на мосты и перепрыгиваем. С намерением очищения, трансформации, отпускания старых программ, обжигания, очищения всех ваших тел. Теперь призываем мамин род. Приветствуем хранителей рода, всех духов, предков рода. И приглашаем их перепрыгнуть через костер с намерением освобождения, очищения, трансформации. Теперь приглашаем папин род. И также перешагнуть через костер, перепрыгнуть. С намерением освобождения, трансформации. Отпускания каких-то старых грехов, старых программ, мешающих нашему развитию. Ошибки рода трансформируем через костер. Приветствуем хранителя рода и приглашаем перепрыгнуть. Теперь приглашаем мужнин род, род ваших детей, то есть отца ваших детей. Приветствуем хранителей. И также приглашаем перепрыгнуть через костер для трансформации, очищения. Теперь можно пригласить род человечества. Род России. Мосты, приветствую. Перешагнуть через костер с намерением очищения, трансформации.
отпускание старых грехов и переход в новое измерение, в новое пространство, время. Мгм. Теперь можно взять вот тут вот разные полежки, палки, там тоже палки. И сжечь каждый. Берем палочку, наговариваем туда, что вы хотите отпустить из своей жизни. Все то, что вам мешает. Например, страх, безденежье, страх нищеты, страх смерти. Короче, отпускаем то, что нам не полезно. То, что вы не можете справиться. Помоги, Боже, и кладем это в камин. А теперь взяли по палочке и прямо с намерением: Боже, кому-то нужна помощь, кому-то нужно справиться. Просто для тех людей с теми эмоциями, которые сейчас хаотичные творят, с этими страхами, с этими блоками, которые люди не знают, что делать. Прямо с намерением: Боже, это за того парня называется, да? За тех, которые в невежестве, непонимании, не знают, что делать. Горит все. Так, мы про живущих-то подумали. А теперь за всех духов, которые, ну, знаете, есть потерянные, есть... Мир Нави заполнен, бывает, разными существами, разными духами, которые, ну, некому за них ни молиться, ни помогать, ни... Да? Возьмите вот тоже, там вон еще палочки всякие, поленницы. И положите туда в костер за всех духов, потому что я посмотрела, колодец вверх идет и вниз, а там целая вот толпа, которая нужно отпускание вот тут, вот прямо с намерением отпускания всех, то есть дать шанс перехода. Это как 13-е врата, дать шанс трансформации.
Прямо с намерением приглашаем всех существ, которые готовы к трансформации, к переходу. Лучше не перешагивать через костер, или через костер уходят. У нас как раз 13 человек. Угу. Отпускаем разделение прошлых веков, власть за счет других, все эти программы, которые мешают гармонии. Сжигаются все манипуляции, все неосознанно. Понимаете, самое главное сейчас перейти в осознанное состояние, понимание, где я, про что я и зачем я это делаю. Поэтому вот желаем человечеству осознанности. А теперь берем благодарность и кладем в костер благодарность тем существам, благодарность себе, благодарность родам, благодарность всем существам, которые помогали над нами. Он целый стол круглый. За это наше действие сегодня. Благодарность этому времени за то, что можно трансформировать, отпустить.
можно принести пироги ваши сюда, налить кофе и вкушать, наслаждаться. Благодарность вам, через вас, всем родам. Выдохни, выдохни.